Приеме. Что-то какой-то сигнал там постоянно присутствует. Кто-то, не знает, что настраивает, что ли. Так, Беломор, поприветствуй, доброй ночи. Громко принял вашу станцию, 9 баллов на плюс. Приемник ИШИМ, контрольный отрезок по наводке. Очень громко, четко, без всяких проблем, недостатков. По Тамбову. Беломор, экспедитор на приеме. Пока повернется, сейчас минут. Уменьшу громко сейчас. Подля. Как же мне сделать? Ну, пока не сейчас. Друзья, здравствуйте. Доброй ночи. Доброй ночи. Я громко без станции слышу. Значит, на данный правильный прохождение, на данное. Горизонт 118 микроампер. Хорошее качество, отлично. Модуляция громко, модуляция, что поделать. И экспедитор 123. Чуть-чуть посильнее. Чуть-чуть посильнее. 123. Горизонт 118. А слышу, друзья, Донецкий у вас. Вот модуляция тоже отлично. Экспедитор. Вот он вообще вопросов нет. Хорошо станция работает аккуратно. Великолепным образом. Ну что, спасибо за рапорт. В вашу сторону не болейте. Не болейте. До будущих встреч. Спасибо большое. Горизонт, пожалуйста. 73. Прием. Да, Беломор, все на пятерку прослушано. Очень громко станция, модуль чистая, в телеграфе 100% читается. Спасибо за пожелание. 7, 3, вопросов не будет. Главное, здоровья богатырское вам, вашей семье, детям, внукам. И пока-пока. Подходите, всегда рады пообщаться, поздороваться. И кто там не сун всегда ставит. Ну подходи, микрофончик включай. Это Горизонт, там Бог на приеме. Ну, не хочет. Беломор у меня мощно шел, так что вы его не перекрывайте. Кто там несущий ставил? Бесполезно. А так мы тут рядом работаем. Ставь, несущий, нам это бесполезно. А всех зовет горизонт, 3-й район, Тамбов, приглашает горизонт, а 3055 метр на приеме. Да, он постоянно стоит, что-то уже минут 15, наверное, вот этот сигнал что-то постоянно стоит. Под ним кто-то включается, свист создает список. Ну, послабее станции, которые подходят, наверное. Ну, а какие посильнее, они перекрывают этот сигнал. Он чистый, прозрачный сигнал, но он постоянно стоит. Этот постоянно-то слабенький, но еще подходит помощнее ставит, Сережа, еще помощнее ставит. А всех приглашает горизонт, 3-й район, Тамбов. А 3055 частотка, горизонт, индикатор Серпухов, горизонт, Тамбов. Индикатор Александр, доброй ночи. Волна капа на 9 на плюсовая. Индикатор Серпухов, горизонт, Тамбов, Александр. 9 на плюс. Волна капа на водочке. И кто-то там несущий постоянно стоит. И одна станция в коллективе попадет экспедитора. Тоже с Тамбова. А Сереж на приеме. Ну, видишь, иначе получается. Индикатор по приветствию, доброй ночи. Значит, баллов 9, вот сквозь этот сигнал. Сигнал довольно так неплохо мешает индикатору. Вот у меня так.
Сигнал стоит постоянный. Так вот, когда нет никого, его вроде бы как и не слышно, да? Станции подходят на этот сигнал, и начинается вой, писк такой создаваться, ну, совместно как включение, да? И уже вот подмешка шла индикатору, помеха вот это, сигнал мешал. Видишь, какая штука-то у меня? Почему-то так. Хотя буквально с одной местности работаем, да? Ну, антенн, может, так воспринимает по-разному. Так, индикатор доброй ночи. Рапорт будет аналогичный, но немножко все же у меня иначе по приему. Что-то вот этот сигнал подмешивал в нашей работе. Работает радио экспедитор, приемник и шим, контрольный отрезок. Ну, в общем, по ведущей станции будем говорить рапорт. Так, работает экспедитор. Как принято на приеме? Да, принято. Добрый вечер. Доброй ночи. Здравствуйте, уважаемые люди. Это Честнов Александр. Да, индикатор Александр принято, все на пятерку, давай, плюсовая, все отлично, модуль средний наверх, считается пятибально. А это индикатор горизонт, отлично принято, все отлично. А какие будут вопросы, Сашка, какие будут вопросы к нашему коллективу? Индикатор Александр горизонт, Тамбов на приеме. Да, Саш, пока, индикатор. Спасибо, что подошел, не прошел мимо. Семерка, тройка, и главный вопрос, вернее, главный здоровье, богатырская удачи. Подходи, все рады будем пообщаться, поздороваться. Индикатор Александр Серпухова, горизонт Тамбов. Пока. И кто там еще, ребят, подходит? Кто подходит? Горизонт Тамбов. 3055, автор на приеме. А как ты частоту точно угадываешь, где ты стоишь? У тебя что, подключен цифровой аппарат, что ли? Цифровая шкала на приводе? Да, конечно, Сережа. Этот китайский частотометр стоит у меня на столе подключенный. И провод протянут сюда к передатчику поближе к антенне. Вот я принимаю, на какой частоте стою, он показывает. Вот 3055 и там еще единичка. Но я ее не считаю. А всех приглашаю, это горизонт. Да книжки сходил выпишет. Он там по интернету, сейчас 11 числа, Алиэкспресс, там скидки большие будут. Она и стоит там 500-600 рублей шкала. А всех приглашаю, это горизонт, зато с ней хорошо, видишь как. Можно еще приемник одну поставить. А приглашаю, это горизонт, там вот на приеме. Коля, горизонт, космонавт подлетел, Коль. Как там по данному прохождению?
Я только что закончил это. В понедельник тут были. Ну давай связь наладим. Сейчас я тебе кратенько расскажу. Горизонт, космонавт, Воронежский, прием. Да, Леш, да. Доброй ночи. Мог позывной не называть. Голос узнаваемый. Конечно. Да, монтировки хорошо. Модуль средний наверх, но больше высоких, Леш, больше высоких. А так все хорошо пока. Ну, по телеграфии еще не успел посмотреть. Космонавт, Алеша, горизонт там был. Ну, давно не пересекались, давно. Как-то так вот. Ну, хорошо работает. Мы тут еще, один у меня тут вдвоем работал. А в коллективе еще одна станция, тоже Стамбул, подойдет экспедитор. А Сереж на приеме, как космонавта принимал с Воронежа? Как я его принимал. Отрывку, космонавт, доброй ночи. Я немножко не в канале, хотя подошел чуть ниже частотой, килогерца 2-3. Но тем не менее, громко, блокировкой практически метра. Ну да, нарушение спектра частот, небольшое эхо, как на параде в Кремле. Ну, в общем, все путем. Громко, четко, без проблем. По Тамбову. Космонавт, экспедитор. Ну, я видел у ежика, у Ертала видел. Эти шкалы он тоже там выписывает, разные материалы. У него там и на приемнике так тоже стоит, показывает. Понятно, ясно. Я думал, у тебя еще как-то приемники. У тебя по наводке просто, да? От передатчика показывает. Понятно. Так, ну, пожалуйста, космонавт, экспедитор на приеме. Да, хлопцы. Коля, Сережа. У меня нету блокировки никому сегодня. Даже Лешу встречи, мой тут земляк Воронежский. И тут 10 глаз почему-то не показывает. Ну, по громкости делаю с плюсами, все горизонт, все экспедитор. А по несущему больше глаз не закрыт, но больше сотни. А я это, что, хотел спросить. Я 3 дня нету, не 5, наверное. Я распонял буренку, сделал в сеточном режиме и хотел, промодулировать экранную сетку. Это еще уже раньше я пытался летом, нихуя не получилось. Ну, ребята подсказали, говорит, попробуй защитную сетку. Сделал отдельный источник высмещения. Ага, чтобы направляющее было. Схему поднял тут. Этот работает. Петя УЦ-2, он тоже защитную сетку модулирует. С Белоруссии. Ага. Блядь, собрал все это. Опять модуляция на заднем плане. Ёпта мать, я 3 дня вот промучился, нихуя не получилось. Ни на экранную промодулировать, ни защитную, блядь, буренку. Я опять же сетки все заземлил. Ага. И модулирую опять полтинничек. Вернулся к прежнему варианту. Не буду больше нихуя. Коль, ты мне скажи, у тебя схема защитная сетка. Ты на пентодную сетку с модулятора подаешь звуковую амплитуду или еще смещение дополнительно. Вот это на приеме. Да, расскажу как есть, расскажу. Алёша, расскажу. А по защитной сетке, 271 по защитной сетке. Ну, сам передатчик его нечего рассказывать, а, конечно, каскад. Где-то у меня 4,5, а на смещении стоит килоома. Сколько там резисторов, наверное, 5 или 6 двухваттных стоит. Ну, где-то 4,5 килоома. А в буфере стоит V807, ну там все как положено. На сетке где-то 260 вольт, 250 и там на ноде 600 вольт. А подаю на управляющую сетку, и у меня получается минус на сетке получается на управляющей. А минус 180, это самое главное. Если конденсатор побольше переходной, то там
А мощность пойдет больше и будет показывать у меня аж 230, 220, лампа наполовину заперта, уже минус большой. Вот по управляющей сетке. И на защитную сетку, а с выходного, вернее, с трансформатора, с вторичной обмотки, допустим, первичная там 1500, а вторичная там в 1,5 раза больше. Ну, проводом можно и тоненьким мотать, там тока нет никакого. И одновременно на вторичку подаю минус подаю. Где-то 160 вольт минус на вторичку подаю. И это через сопротивление 1 килоом на защитную сетку. Защитную сетку а конденсатор ставлю маленький, где-то 350-360 пикофарад. Если большой поставишь, то он будет на частоту срезать. И вот оставишь в телеграф защитную сетку на корпус, и по телеграфу настраиваешь, я не знаю сколько там, у меня 2 ГКшки 500 миллиампер. Вот я настроил П-контур 500 миллиампер защитной сетки на корпусе. Потом защитную сетку подаю минус, и вот этим минусом я делаю половину. Вот 500, значит 225 я оставлю. Миллиампер 225. Было 500 миллиампер по ноду. И минусом ставлю 225. И когда при модуляции у меня прыгает стрелка, почти до 400 миллиампер прыгает при модуляции. Как-то вот так. Ну что-то непонятно, наверное. Космонавт Леш на приеме. Ага, понял, ага. Ну я тут это запомнил, зарисовал, ага. А я думал, у тебя буронка. Я подумал, что у тебя буронка. Ну все равно спасибо. Пригодится все, что ты рассказал. ЖКшка-то у меня свободно модулируется, экранная сетка. За защитную я не говорю. Я, блядь, за эту. ЖК, если ЖК ставлю, то, блядь, все свободно. Экранная сетка, там, блядь, 600 вольт вылетает звуковая вместе с постоянкой. Модулятор у меня мощный. Сейчас я слабенький модулятор. Одна лампочка В29, одно плечо, а вторую я вытащил. И напряжение занизил 500 вольт всего. Боялся, что сетка защитная осыпется. Я думал, буронка у тебя ГКшки, ага. Оля, там кто-то, спасибо, что затратил время на меня, все рассказал, спасибо. Там кто-то буксовал, подходил, я на одну связь останусь, и тут надо прибраться на столе инструмент, что тут в кучу, блядь, обрезки проводов и так далее, на приеме. Да, Леша, и вот минус примерно там 150-160 вольт получается на защитную сетку, примерно так вот подаешь. Ну там у меня резистор стоит, переменный гимн, я подаю, ставлю, ну я ставлю по току половину. Был 500 миллиампер, ставлю половину, 225, 230 там миллиампер. И кто подходил, кто горизонт, там был небольшой коллектив, а 3,055 метра горизонт, Тамбов на приеме. Да, дежурные. Доброй ночи, Александр, дежурный. Волна капа на водочке, 9 плюс, 9 плюсовая, хорошо принимаю. Дежурный горизонт, Тамбов. И послушай, 2 станции в коллективе, подойдет экспедитор Тамбов Сережа. И Леша космонавт завершит наш дружный коллектив на приеме, Сережа. Да, принято. Доброй ночи. По ведущей станции мы работаем с одного колхоза. Громко, четко, да? А это космонавт с вашей стороны, там откуда, может и не с вашей, лесоруб работает на Пионерке. Может, знаешь его? Вот он, конечно, с первой работает в таком режиме. Так я, правда, дословно не интересовался, сколько, куда, что он подает.
Ну, на экранной сетке он что-то говорил, вольт 700, наверное, пускает, или 600, что ли, вольт. Ну и как он там модуляции подает, это более подробно можно узнать. Ну, работает нормально, четко у него работает. Вот на пионерке, если эфир слушаешь, работает лесоруб. На 81 он тоже, модуляция у него по пентодной сетке, что ли. Так, ну ладно, не будем. Так, дежурный. Хорошо, громко, без проблем. А дежурный работает экспедитор. Слушай, космонавта. Космонавт, прием. Ага, да, спасибо, Сереж. Дежурный Сашко, космонавт Воронежский, дело с плюсами, тоже больше сотни, на уровне с горизонтом и с экспедитором. У меня сегодня выше глаз КПС-54, старичок, приемник. Почему-то ни на кого ни хуяба не закрываются лепестки. О, блядь, ты какое прохождение на мою антенну. А может приемник, блядь, это... Первая лампочка там усилитель высокой частоты стоит, 6G8. Может она и без нее, блядь, работает. Но лампочка, блядь, накрылась. Лампочки-то родные, с 54-го года. Отстальные. Дежурный, нет, такой, больше не подключал. Спасибо, что рассказал за подачу модуляции. Дежурная группа закрыта. Какие недостатки, прием. Это прекрасно получено. Мушло на одной паре. На одной паре работаете, ребят. Поприветствую, доброе утро. Рад вас слышать. Доброе утро, считай. Час ночи. Громко. 100 плюс 20. Закрыли балалайку мою. Потом станция работает у вас. И третья чуть-чуть, ну все равно, да. Вот, Сережа громко работал, очень здорово, работает радиодежурным. По колокольне, по антрациту, вот, 250, громко, ребята, добавить больше нечего, вот такая информация. Я передам на ведущего, вот 73, здорового, хорошего дня, хорошего вечернего настроения. Тарабаните, блядь, а сколько подворачивается. Да. Вот такая информация. Что больше сказать вам? Так, Сережка, что скажешь? И по коллективу у меня вопросов нету. Теплейших благ, крепкого здоровья. Хорошего дня, хорошего настроения. Вот. Что скажешь, Серега? Почему подходил за На тебя микрофончик передал. А дежурная, Серег, на приеме. Да я что-то слышал. Я слышал, что за на меня. Так, принято, дежурный, все прослушано. Давайте еще вот связь проведем с Кочубеем, по-моему, в однополосном режиме. Кочубей потом раззвучание. Кочубей, экспедитора. Доброй ночи. Громко, 9 баллов, но как-то так по модуляции схоже, как на однополосный режим. По звучанию, да? Кочубей, здесь экспедитор и слушай коллектив. Тут вот еще 3 станции, если не разбежались. Горизонт. Да, я пока не слышу ее. Я слышу, работает, но он не переключался, телеграф не переключал. А Кочубей, горизонт, а третий район, Кочубей, горизонт, я на дежурного на приеме. Да, иду я Кочубей, я не успел просто переключить его. Кочубей, 100 плюс 20, с хорошим качеством 9 плюс. Вот такая информация. Прием.
Информацию я не полностью, некоторые слова как-то, в общем, я без телеграфа слушал, да, в военном режиме. Некоторые слова нормально пролетают, скажем так, читаются, некоторые слова немножко затруднительно, поэтому информации половина на половину я так вот выхватывал. Работает радиоэкспедитор, у меня в данный момент телеграф не то. Все, собирался сделать послание. Супер дела есть, да? Вот такие дела, работает экспедитор. Так, ну что? Кому микрофон передать? Ну ты там, наверное, все дословно прослушал, у тебя телеграф-то есть. Ну, подошел, на моему дежурного микрофончик передадим, там кто-то все подходит. Дежурно на приеме. Прекрасно получено. Вот, давайте послушаем, кто подошел еще. Вот кто подошел? Вот кто подошел? Вот. Работает дежурный Петр Иванович на приеме. Это Бибика это, Кочубей, Витек, Донбасс революционный подходил, это что космонавта не слышно. Но я не стал включаться, чтобы бардака тут это не было. Ага, Витя, привет, крепко, Витя, 9 с 3 плюсами, блядь, а что тут трясется? Противоположная модуляшка, блядь, она прям, ты слышишь, такими рывками. Ага, я без второго ветеродина, я не успел тоже переключить, а все равно разбирается, Кочубей, я сразу понял. А за вторым ветеродином все отлично, ага. Поющая прям такая модуляция, тон, сам тон, ага. Спасибо, Вик, не буду без это. Коллектив не буду задерживать, коллектив большой. Спасибо, что ты не забываешь. Дедушку космонавта. Ага, я на ведущую, Коль, меня не подключайте. Спасибо, хлопцы, все. И дежурный, и экспедитор, Горизонт и Кочубей, Витя, Донбасс, ага. Пока-пока, Коля, тебе. Да-да, спасибо, Леш, спасибо. Пока-пока, Кочубей хорошо работает. Всегда подходишь, Кочубей, Виктор и Горизонт Тамбов. Пока-пока. Все понимают, а Горизонт, еще разок спрошу, да будем частотку покидать, Серег. Уже второй час, вчера до половины второго, все дни, когда до 2. А всех приглашаю, это Горизонт, 3-й район, 303, 65. А частотка приглашает, это Горизонт, 3-й район, Тамбов на приеме. Горизонт, костер, город Краснодар, радио принимаете? Горизонт, костер, прием. Горизонт, циклон, район 6, Ростов-на-Дону, слышимость есть, горизонт, циклон, прием. Ну, конечно, циклоны мы уже пересекались, а костер Краснодар. И циклон, он дистанцию делает. Девятки полосовые громко принимаю. Думал, костер подошел. С района Соск подошел костер. А костер Краснодар и циклон. А доброй ночи. Волна капа на водочке, девятки плюсовые, дистанция мощно работает. Разница только по модуляции. Это Горизонт, Тамбов. И послушайте, 2 станции в коллективе. Подойдет экспедитор Тамбов. И дежурный закончит наш взрослый коллектив. Артур, тебе микрофончик на приеме. Да-да, доброй ночи. Циклон, да, работали уже.
Но тем не менее, повторим рапорт. Сейчас погромче. Наверное, ходун посильнее открылся. Вот. Громко на плюсах циклон 9 на плюс. И костер чуточку потише. Там, значительно, вот чуть потише по громкости. Да? Вот тоже 9 на плюс. Качество прекрасное, недостатков нет. Что циклон, что костер. Работает экспедитор экспедитору. Вот такая информация будет. Коллектив, слушайте дальше на приеме. Да, принято, прекрасно получено. По костюрству. Ребят, две станции поприветствую. Доброго вам утра, или доброй ночи. Вот. Стоплен 20, закрыли две станции, одна идентична другой. Вот. Добавить больше нечего. Вот. Девятками плюсовыми очень здорово, крепко работаете, парни. 250, контрацит очень здорово, крепко. Добавить больше нечего. Как включились, так и выключились. Обе станции работает радиотяжелый. Ну что, парни. Вот такая информация. Включились и выключились ровно в один стиль. Вот такая информация. Пожалуйста, коллектив, закрыть, пожалуйста, костер тебе, как первый включился, и передашь на коллективу. Кого как слышал, отрапортуй, пожалуйста, для приема. Да, ребят, а я поприветствую. Поприветствую ваш дружный коллектив. Ночь добрая. Да, хорошо, здорово. Тут у меня усиление уже сбрасывать некуда. На минимальном усилении 250 принимаю таким макаром. Дежурный у меня включился местным уровнем, очень крепко. Практически никаких колебаний не вижу. Среднее легкое завышение. Хорошо, принимаю 250 горизонт 5 120, пару раз качнуло там тебя. Средние частоты от перекрытия до плюсовой девятки до плюс 15, парочку раз качнуло тебя. Экспедитор укрепился местным уровнем, прям вообще здорово. Потом качнуло покрепче, чем горизонта, средние с легким завышением частоты. Такая прозрачная модуляция, очень чистый сигнал, экспедитор, качество на 5 с плюсом. Вот, таким порядком. Ну, в принципе, если так уже говорить, а где-то уровни у вас принимают, только постабильнее у меня прошел дежурный. Вот таким вот порядком по Краснодару 250 я принимаю. И циклон я поприветствую, рапорт будет за мной. Кратенько там я ухватил концовку. Ну, сильно индикатор был закрыт, а по качеству пока ничего не скажу. Там пару фраз выхватил в концовке. Как там радио наше принимаете? Это костер, циклон, прием. Да, спасибо большое. Доброй ночи, здравствуйте, работает станция «Циклон», а там рассказано на дому. Очень громко со станции на блокировку слышу, чтобы проконтролировать, закорачивал прием, то, наверное, что-то более-менее стало ясно и видно. По модуляции у всех станций проблем нету, разница только в тембровом окрасе, а так сигналы качественные, все там отлично, без всяких недостатков. И сразу же ложу по местам, потому как все станции очень громко на блокировку, еще раз говорю, контролировал на закороченную антенну, тогда оно что-то стало ясно. Ясно. Первым числом прошел у меня горизонт, стабильно, без колебаний. Второе место экспедитор. Третье место костер. Третье место легкие покачивания, но тоже практически в уровень. И дежурное четвертое место значительное колебание на закороченную антенну. Вот такие вот дела. Это циклон, район 6, Ростов-на-Дону. Пожалуйста, горизонт, как прослушали рапорт, прием. Отлично. Ну, костер у меня сейчас до блокировки доходил. Костер это горизонт. До блокировки вот это рапорт давал. И циклон у меня 9 плюсовая так и остался. Очень громко. Обе станции. Ну, костер первая позиция. До блокировочки. И модуль такой хороший, чистый.
Это горизонт Тамбов. Я на костер передам микрофончик. Костер, горизонт. Какие будут к нашему коллективу вопросы? Костер, горизонт. Перекрытием частоты, но громкостью ребятам уступаешь. Может, ты на трансивере работаешь, не знаю, у тебя громкость, уровень с несущим сигналом идет, она как бы не бежит впереди паровоза. Так вроде бы и средняя с высокими, но вот самой громкостью ребятам уступаешь. А так я сильно принимаю. Уровень красота, ребят, коллектив большой. Спасибо вам. Дальних вам связи, хорошего настроения, не буду задерживать, еще кто-то там настроится, подходит. В принципе, вопросов нет. Спасибо, я выключил микрофон. Передаю, частотку оставляю. Это был костер, прием. Да, костер, ну хорошо, на блокировке. Вот два включения. Блокировку полнейший костер. Это несущий перекрываешь, полностью перекрываешь. Костер, горизонт. Пока-пока. Спасибо, что подошел. Не прошел мимо. Вопросов нету, главное пожелание, главное здоровья богатырского, берегите себя, костер, горизонт, Тамбов. И кто подходит, подождите минутку, ну что, или специально мешают. Я микрофончик на циклон, горизонт, а девятка плюсовой, так станция и проработала, циклон, горизонт. Какие будут вопросы на приеме? Спасибо большое, ребят, большой коллектив. Работайте. Спасибо, что проконтролировали от меня 73. Доброй ночи вам, дальних связей. Семерка, тройка, до будущих радиослуж в эфире. До свидания. Пока, циклон, пока. 9 на плюс модуль, средний наверх, хорошая модуляция. Пока, берегите себя. И кто там, кто подходит, несущий ставит, кто? Это горизонт, Тамбов на приеме. И окошко, дверь открыли, никто не хочет обозначаться. Но помешать вы не помешали, станции мощно работали. Они пробивали вас несущие. Насквозь пробивали. А как-то так вот. Еще разок запрошу, вперед, мы будем свистать. А всех приглашаю.